Перший радянський телевізор, грамофон, патефони, старовинні фотоапарати та радіоли, а також ретроавтомобілі, велосипеди та предмети побуту минулого століття. Все це можна побачити на виставці автомото, вело фото, З музеї. За словами директора експозиції Олексія Стрільбицького, виставка ексклюзивна. Так чи ні, дивіться далі. Это наша гордость, это самый старый экспонат нашей коллекции, нашей экспозиции. Это граммофон 1896 года выпуска. Этот предмет пережил и революцию, и великую отечественную войну, и вот дошел тоже до наших дней. Машина у нас самая старая, это автомобиль Fiat 2200, вот санитарный автомобиль, это автомобиль 36 года выпуска. Военная техника. Ну, красиво на старі машини посмотрети. Очень красиво. Що найбільше вразило? Може, в перший час Перше, що военная це воєнна техніка. Вот Саме більше мене вразило. Класно. Це автомобіль Віліс МТ Тук». Він єдиний в Україні. На ньому, в якості трофею, повернувся з фронту радянський офіцер. Після війни він використовував його в домашньому господарстві. Віліс, командирський автомобіль. И, то есть стереотип его маленькая, какая, ну, скажем, фронтовая машина командирская. У нас же представлен здесь «Виллис», который имеет три моста. Это повышенная проходимость, повышенная грузоподъемность. Эта машина приехала в качестве трофея с фронта. Приехал на ней полковник э, нашей Красной Армии, э, привез полный автомобиль, скажем так, трофеев. Я, мы когда покупали, то есть, с этой машиной есть уже легенда. Интересные вещи. Могу рассказать про автомобиль Ишкомби. Это вторая модель этого ежа. Он имеет порядковый номер 501. То есть это первый автомобиль этой серии, выпущенный на конвейере. Легенда такова, что наш венечанин работал на заводе в то время на Ижевском, и ему, как передовику производства, этот автомобиль в качестве премии был тоже вручен. Это уникальный патефон. В чем, в чем его уникальность? Не в том, что это патефон Коломенский 39 -го года выпуска, а в том, что он просел, прошел всю войну. То есть нам подарил его Петр Иванович Кватернюк, ныне покойный участник Великой Отечественной войны. По его рассказам под эту музыку, под этот патефон коломенский. Бойцы отдыхали между боями, даже свадьбы играли. Уникальнейший телевизор КВН назывался он. Это первый советский телевизор бытовой, который продавался в пользовании гражданам. Такой же телевизор был у Сталина. Сталин, смотрев его, одобрил это все, сказал, да, можно, скажем, пускать в продажу. Это было сферическое стекло внутри пустотелы, и оно заполнялось дистиллированной водой. І увілічувала вот это зображення на этом екрані. Воно було правда с искажением, но, в принципі, можна було всей сім'єю і плюс і соседи заходили, наблюдать за действиями, которые творились на этом широком плазменном екрані. За словами директора, музей розраховано на дотик до історії, адже тут можна не лише посидіти за кермом ретроавтівки, а й приміряти на себе образ героя минулих часів. Ірина Кош, Вадим Інжеєвський, телеканал Віта.